Так, друзья, я хочу выразить благодарность всем, кто сегодня пришел на эту акцию. Название, которое имена, это за движение всемирное. Много лет назад один человек, который утратил очень близкого и дорогого для себя человека, он вышел именно на одеяле, которым спал, для того, чтобы это тепло сохранялось каким-то образом. И это все превратилось в всемирное движение имена. По сути, это символ печали и скорби тех людей, которых мы теряем в результате эпидемии СПИДа в мире. И сегодня здесь собрались люди, которые делают все возможное для того, чтобы остановить эту эпидемию. У них есть что сказать вам, что необходимо сделать Украине, чтобы эта печаль не становилась больше. И одно из важных, что они будут делать здесь, они зачитают все те имена, которые вышиты на этих одеялах. Все эти одеяла со всех областей Украины. Они символ нашей потери. Сегодня мы присоединяемся к международному движению «Имена», которое началось в 1987 году в память о тех людях, которых сегодня нет с нами. Михайловская площадь покрыта огромным квилтом, общей площадью более 300 квадратных метров. На этих полотнах вышиты имена наших друзей, знакомых, родственников, Взрослых и детей, которые умерли от СПИДа в Украине. Украина является одной из пяти стран в мире, в которой темпы роста эпидемии ВИЧ-СПИДа не остановлены. В Украине в антиретровирусном лечении нуждаются 92 тысячи ВИЧ-инфицированных людей. Сегодня такое лечение получают чуть более 22 тысяч. В Украине уже умерло от СПИДа более 21 тысячи молодых людей. Это люди трудоспособного возраста, это дети. И если сегодня государство вместе с международными организациями и неправительственными организациями не предпримет экстренные усилия для того, чтобы в Украине эпидемия ведь СПИДа была остановлена, то в ближайшее время умрет еще более 70 тысяч молодых людей в нашей стране. Сегодня мы собрались здесь, чтобы почтить память тех людей, которых сегодня уже нет с нами. Вы знаете, сердце щемит от того, что ты видишь, сколько людей погибает от такой страшной, страшной болезни. Казалось бы, есть уже Лекарства, которые могут остановить, которые дают возможность людям жить. И тем не менее, люди продолжают умирать. Чтобы донести информацию до топ-менеджмента нашей страны, чтобы они повернулись лицом, мне кажется, что иногда они просто не хотят нас слышать, не хотят нас видеть. Но, к сожалению, эта проблема есть, ее нужно решать. Очень сильно хочу обратить внимание на то, что... Здесь есть имя девочки, которую зовут Гануся. Ей было всего лишь 6 месяцев, и ее сегодня нет. Здесь есть мальчишечка, которому там, даже года не было, 8 месяцев. Его сегодня тоже нет. А это будущее, будущее нашей страны. Э, эта благородная акция, э, в мережею, из шанувания памяти загиблых. Она в одночас имеет на мете э, расширение Ріст мережі живих, не просто живих, активних, і відповідальних, і свідомих для того для тих, хто прагне, здатний і повинен забезпечити фундаментальне право людини на життя, право на лікування, право на гідне життя. До цього закликають і померлі, чия доля нагло обірвалася, імена сьогодні тут будуть защитені. хочу присоединиться к дане памяти всем, всех тех украинцев и неукраинцев, которые умерли здесь, в этой стране от ВИЧ-инфекции СПИДа. Вы знаете, сегодня, мне кажется, немножко другой день памяти, чем за последние несколько лет, которые я провела здесь в Украине потому что очень будоражит все то, что за моей спиной и на этой площади. Есть столько возможностей, и особенно в Украине, которая отличается от других стран тем, что есть ресурсы, есть люди, которые могут это делать, есть дороги, есть электричество, есть инфраструктура и очень много всего, то настроение настолько смешанное. С одной стороны чувство трагедии, с другой – Огромной надежды, что есть возможность людям, которые живут с этой инфекцией, жить полноценной жизнью, быть полезными для своей семьи, для близких. Сегодня действительно особенный э, день, э, потому что э, вилты никогда раньше не выставлялись вот, в последние годы. И это демонстрирование того, что это не просто статистика, это люди, э, любимые, дорогие, которые уходят от нас. Фактически это призыв каждому из нас что-то делать, не молчать, говорить, протестовать, э, информировать, не допускать ситуации, которая приводит к смерти наших близких и друзей. Спасибо. Шановні небайдужі друзі, шановні присутні, подія, яка нас зібрала тут сьогодні, це дуже сумна і скорботна подія. Держава глибоко усвідомлює, Проблему, яка існує, і по великому рахунку досить адекватно реагує на цей виклик, то ще в 2004 році за державний кошт не лікували нікого. Сьогодні це вже більше 20 тисяч віл І якщо дійсно відбудеться 10-й раунд фінансування з боку глобального фонду, то це допоможе Україні взяти на терапію ще близько 20 тисяч віл Але при цьому мушу зазначити. Що е, причиною смерті людей від віл-інфекції, зокрема від СНІДу, от, е, крім тих, що можливо вже сьогодні були зазначені, от, е, серед них є ще і такі, що люди дуже пізно звертаються за медичною допомогою. І тому ми дуже надіємося на своїх партнерів, на е, учасників е, е, громадських організацій, громадського руху, яким легше, звичайно. Знайти дорогу до цих людей. Покладаємо величезну надію на наших партнерів і маємо величезну надію, що спільними зусиллями ми обов'язково покращимо наш результат і тому призиваю схилити голови і згадати померлих людей. Петро 58 років. Олександр 30. Юрій 41. Катруса 2 роки, Юля 6 років. Женя 2, Роки и последние 4 месяца. Алина 4 года. Юрий 23. Станислав 21. И на 60 лет. И Сергей 50. Маричка 6 лет. Молодые люди. Роман 32. Александр 45. Карина 3 года. Ирина 33 года, Наталья 33 года, Женя 2 года.